Всем весенний привет из Мингороды у нас такой сегодня день чудесный не оговорилась день потому что сейчас уже час дня, небо голубое, облака красивенные, а утром было пасмурно и даже срывался снежок небольшой, вот кто бы мог подумать. И настроение у меня на кухне тоже весеннее, вот тут у нас хорошо лук так подтянулся, подрос, уже даже срывали. А этот вот сидит и не очень дружно пошел в рост, но ничего, наверстает. Красиво у нас каланхои продолжают свести. Это розы подарили на 8 марта. Каланхои розовые. А белый цветочек. Очень хорошо цикламены дружно цветут. И очень долго, кстати. И вот еще шикарный букет. Шикарный букет, который тоже подарили на 8 марта. Иришка, спасибо тебе огромное. У меня дома такие сортовые тюльпаны растут дочка привезла их мне из Киева с выставки немножко другого цвета. Вот такое напоминание о доме. Но разговор сегодня пойдет немножко о другом, но тоже о цветах. Смотрю сейчас видео своих подписчиков, комментирую, все показывают семена, всходы, рассаду. И я вспомнила, я вспомнила, что у меня тоже есть луковичные растения. В том году и осенью, и летом у нас много было цветов. И весной мы покупали и нарциссы, и тюльпаны, и гиацинты. А летом на балконе высаживали лилии, ирисы. И вот эти все луковички я не выбрасывала. Я их все собирала. Думаю, а вдруг какие-то отойдут, оживут, проклюнутся. Так оно и есть. И я так была этому рада. Сбегала вот на улицу. А в помещении, в прохладное, в котором они у меня всю зиму зимовали, эти мои луковички. Ну, смотрю, конечно, есть и проклюнутые, но не все. Но все равно очень этому рада. И спасибо подписчикам, что мне напомнили, что у меня тоже есть что посадить. Сейчас переберу. Для сортировки приготовила две такие тарелочки. 10 апреля в Германии будет Пасха, и уже вовсю продают всевозможные аксессуары, сувениры, всевозможные подарки, все, что связано с Пасхой. Вот приобрела две тарелки, которые мне очень понравились. Вот такая э, цвет пудра с зайчиком, с розочками, и вот такая поменьше, вид такая, как будто она рифленая, в форме яйца. И сейчас буду сортировать мои луковицы. Я перебрала все луковицы, и результатом осталось довольно. Много у меня уже луковиц проклюнулось. Вот такие, мне кажется, это тюльпаны. Хотя могу ошибаться. Вот это, мне кажется, нарциссы. Такие тоненькие, темно-зеленые росточки. Это, наверное, тоже тюльпаны. Хотя, кто их знает, не знаю. Я же говорю: у нас и ирисы были, и лилии. Это точно гиацинт. Вот такой хороший проклюнулся. Вот. Посажу обязательно. Вот эти два гиацинта плохие, прям вообще трухлявые. И здесь очень много луковиц. Все такие тверденькие, плотненькие, но без росточков. Но ну, ничего, будут и там росточки. И вот такая гора шелухи. Все приготовила для посадки. Горшки с землей. Горшков много под цветы земли тоже много вот еще целый кулек 20 литровой землей а, с осени остался а вот места на подоконниках нет совсем поэтому цветы буду сажать максимально часто вот может быть это и не совсем хорошо но выход только такой вот этот красивый маленький приготовила под гиацинт сейчас посажу сюда гиацинт под цвет луковички пусть он здесь будет уже расти один, в гордом одиночестве. А там буду сажать часто. Работу сделала. Самым чудесным образом все луковички у меня как раз и поместились в эти три горшка. Здесь посадила гиацинт, сейчас присыпала вот землей и пролью здесь вот такие луковички тоже сейчас присыплю землей и пролью и здесь вот такие самые самые проклюнувшиеся вот такие красивые очень много осталось деток не знаю что с ними делать но сажать больше некуда мало мало меньше что называется вот такие три горшка у меня получились присыпала землей, полила водой. Вот такой вид красивый, живой. Уже с побегами здесь пока не проклюнувшиеся луковички. И здесь гиацинт. Все, теперь будем ждать. Интересно будет посмотреть, будут они цвести или не будут цвести. Самый интересный вопрос. Ну, а всем, кто со мной сажал цветы, был на кухне, всем желаю хорошего настроения. Хорошего весеннего настроения, всем нам побольше света, любого света, солнечного, домашнего, побольше тепла всем, солнечного тепла, домашнего тепла. Всем желаю доброго здоровья и хорошего настроения. Пока!